Должна пара жить на женской территории. Выплатила ипотеку, а у мужчины нет. Так что теперь делать? Пусть он живет вместе со мной. Чаще всего, не всегда, это мужчина расслабляет. Я знаю, что есть маленький процент других примеров, когда мужчину приютили в квартиру, он там поднялся, расправил плечи, заработал денег, построил дом, перевез всю семью и свою женщину благодарит, потому что могла ему подняться. Да, она была рядом, пока он поднимался. Какой процент таких случаев? В большинстве случаев женщина приводит мужчину в квартиру, он там расслабляет булки, он ни к чему не стремится, женщина чувствует себя там хозяйкой, только мужчина, получается, не чувствует себя мужчиной.